Кашель ночью у ребенка. Причины, как помочь малышу. Кашель ночью у ребенка. Причины, как помочь малышу. Кашель ночью ребенка заставляет маму переживать особенно остро, потому что из-за него не спит вся семья. Невыспавшийся ребенок весь следующий день будет вялым и капризным, не даст маме подумать о делах, постоянно требуя внимания и ласки. Но удивление, часто малыш не кашляет совсем в течение дня, а с наступлением ночи опасные симптомы возвращаются. Ночной приступ. Что такое ночной кашель у ребенка? Ночным называют кашель потому, что он проявляется преимущественно в ночное время. Днем ребенок может чувствовать себя вполне здоровым, активно играть и не жаловаться на боли в горле, но стоит его уложить в кровать. Как неясно, откуда появляется кашель. Интересно, если заглянуть ребенку в рот, то никаких воспалений, покраснения, нини или отечности не обнаружится. Почему малыш кашляет в ночное время? Причин, по которым ребенок кашляет по ночам, а днем нет, может быть несколько. На первый взгляд может показаться, что ребенок болен, ведь у него кашель. Часто этот симптом не сопровождается типичными сопутствующими признаками инфекционного заболевания, то есть у ребенка отсутствует повышенная температура тела, общая слабость организма, нарушение аппетита, боль в горле. Главное, о чем должны помнить родители: кашель никто никогда не лечит. Лечить можно болезнь, которая стала причиной кашля. Только в этом случае появится возможность избавиться от надоедливых приступов. Поэтому первым делом нужно определить, что именно стало причиной появления кашля. Влажный кашель. Влажный и звонкий кашель бывает только тогда, когда в трахее или нижних отделах дыхательных путей присутствует слизь. Тогда с помощью кашлевых толчков она выходит наружу, из-за чего кашель имеет характерный звук. Если такой кашель не сопровождается другими симптомами, причиной чаще всего является задний ринит. Это диагноз, который ставят тогда, когда у ребенка или взрослого воспаляются задние отделы ходов, расположенные глубоко в полости носа. Сопли в этом случае не текут привычным способом из ноздрей, а опускаются по носоглотке. Днем, когда ребенок скачет и активно играет, слизь ему не мешает, он ее проталкивает слюной, когда глотает. Когда ложится спать, активность выделяемой слюны и частота глотания значительно снижаются, из-за чего слизь скапливается где-то в трахеи, раздражая слизистые оболочки и кашлевые рецепторы. Это и становится причиной ночного кашля. Насморк. Для того, чтобы устранить кашель, потребуется выяснить причину избыточного образования слизи в задних отделах носовых ходов. Для детей в возрасте от 6 месяцев до года самой частой причиной возникновения заднего ринита становится прорезывание зубов. Десны, воспаляясь, отекают так сильно, что вместе с ними воспаляются и слизистые оболочки носа. Именно поэтому начинают появляться сопли, текущие назад. Вторая по популярности причина ночного влажного кашля – использование пустышки. Когда младенец сосет соску, засыпая, в его ротовой полости активно работают слюнные железы, вырабатывая секрет. Накопившись над языком, слюна старается стечь в горло. Если ребенок уже крепко уснул, снижается активность глотательного рефлекса, из-за чего слюна раздражает горло, опускаясь ниже, чем провоцирует кашель по ночам у сосущего соску ребенка. Сухой кашель, возникающий по ночам, чаще всего становится следствием раздражения слизистых оболочек глотки. Если нет сопутствующих симптомов, следует заподозрить аллергическую реакцию, так как именно она способна высушить слизистые и стать причиной сухого раздирающего кашля. Внимание! Сухой аллергический кашель, проявляющийся только по ночам, повод проверить спальное место ребенка на наличие аллергенов. Когда грудничка выносят на целый день на улицу, например, на балкон или во двор, он дышит свежим воздухом, обогащая свой организм кислородом. Если детская комната, где спит малыш ночью, душная, пересушенная и пыльная, дыхательные пути ребенка обязательно отреагируют раздирающим кашлем. Второй причиной развития аллергической реакции может стать ароматизированное постельное белье. Если простынь, пододеяльник и наволочка стираются, как все взрослые вещи, в агрессивных растворах стирального порошка или геля, чувствительные слизистые оболочки дыхательных путей ребенка дадут о себе знать. Стирка детских вещей. Кашель сильный, с приступами до рвоты. Ночной кашель у ребенка, оканчивающийся рвотой, может быть коклюшем. Если младенца не прививали от этого тяжелого бактериального заболевания, он подвержен риску заражения.
Характерным признаком коклюша является приступообразный кашель, кончающийся рвотой. Опасность заболевания заключается в том, что даже после уничтожения бактерий в организме еще долгое время присутствует токсин, воздействующий на кашлевый центр мозга, из-за чего даже после продолжительного и продуктивного лечения страшный кашель может продолжать издеваться над ребенком несколько месяцев. Диагностика причин кашля. Когда ребенок постоянно кашляет по ночам, необходимо обратиться к педиатру за помощью. Уже на обычном осмотре ротовой полости и корня языка специалист сможет увидеть стекающую по задней стенке глотки слизь, если проблема кроется в заднем рините. Для диагностики аллергических реакций бактериальных инфекций потребуется сдать кровь на анализ. Помимо лабораторного исследования, мама сама должна проанализировать, что такого нового случилось в тот день, когда появился ночной кашель. Скорее всего, причиной окажется простая ошибка в использовании бытовой химии или спёртый воздух в помещении. Чем опасен ночной кашель? Приступы ночного кашля опасны в первую очередь тем, что в то время, когда младенцу может потребоваться помощь, все спят. Если грудничок проводит ночь в отдельной комнате, его могут не услышать взрослые. Мокрый кашель, связанный с движением большого количества мокроты по дыхательным путям, опасен тем, что большой комок густой слизи может перекрыть просвет дыхательных путей, из-за чего младенец может просто задохнуться. Младенец один в кроватке – правильная помощь ребенку во время приступа. Если у малыша начался затяжной приступ кашля, нельзя стучать по его спине, хлопать по шее или совершать любые другие физические воздействия. Дать возможность откашляться нужно обязательно, не прерывая этот процесс. Важнее всего в этот момент станет качество воздуха, который ребенок вдохнет сразу после того, как приступ завершится. Поэтому, как только ребенок закашлялся, необходимо открыть окно и проветрить помещение. При отеке миндалин, мешающим дышать, поможет ложечка мороженого, холод, воздействуя на отечные ткани, быстро поможет расширенные сосуды вернуть в нормальное состояние, что непременно избавит от отека. Целесообразность применения антибиотиков. Антибиотики – это препараты, направленные на борьбу с бактериями. Их применение целесообразно только в том случае, когда нормальную работу организма нарушила какая-либо бактерия. Поэтому антибиотики не принесут положительного результата, если кашель возникает по следующим причинам: заражение вирусной инфекцией, избыточное слюноотделение из-за прорезывания зубов или сосания пустышки, аллергическая реакция, попадание народного тела в дыхательные пути. Если ребенок болен и поставленный диагноз говорит о том, что общее состояние нарушила болезнетворная бактерия, врач обязательно назначит лечение антибиотиком, который избавит организм от возбудителя. Важно показать кашляющего ребенка доктору необходимо, потому что в случае заражения бактериальной инфекцией нужно как можно скорее начинать лечить малыша. Сам организм вряд ли сможет остановить развитие болезни. Опасная помощь. Сегодня совсем не трудно приобрести самые разнообразные средства от кашля. Аптеки переполнены препаратами, по-разному влияющими на организм. Когда родителям некогда разбираться в причинах кашля, они считают, что лекарство из популярной рекламы поможет избавиться от него. Это одно из самых опасных заблуждений, которое превращает домашнее лечение в причину остановки дыхания. Лекарства от кашля, продающиеся в аптеке, можно условно разделить на три группы: антисептики, препараты, разжижающие и выводящие мокроту, препараты, выключающие кашель на уровне кашлевого центра в мозге. Каждое направление эффективно, если применяется по показаниям, а не бездумно. В противном случае экспериментирование с лекарствами может плачевно закончиться. Например, дав ребенку вечером перед сном препарат, разжижающий мокроту, вся семья, наверняка, лишится покоя на всю ночь, потому что дыхательные пути грудничка будут активно продуцировать мокроту, а кашлевые реснички на стенках слизистых оболочек раздражаться, провоцируя все новые и новые приступы кашля, выводящие жидкую мокроту. Если дать малышу, который начал хорошо откашливаться, препарат, отключающий кашель, можно получить пневмонию, потому что активно вырабатывающаяся мокрота будет накапливаться в легких и бронхах, а в ней с удовольствием начнут размножаться болезнетворные бактерии. Ребенок и лекарства. Бездумное применение антибиотиков приведет к тому, что существенно пострадает кишечник, потому что многие населяющие
Его бактерии погибнут, из-за чего нарушится без того нестабильное пищеварение малыша. Самостоятельный прием антибиотиков делает многих бактерий устойчивыми к действующему веществу препарата. Это значит, что когда настанет момент обязательного приема антибиотика по назначению врача, лекарство не сможет помочь. Причина вызвать скорую помощь. Необходимость вызывать врача не должна ставиться под сомнение, когда речь идет о младенце младше 3 месяцев, даже если он только начал подкашливать. Рекомендуется вызывать бригаду специалистов, когда ребенок начал задыхаться, насморк мучает ребенка дольше 7 дней, приступы заметно усиливаются, не получается в течение нескольких часов успокоить ребенка, значительно повысилась температура. Внимание! Всегда, когда нарушается свободное дыхание грудничка, нужно обращаться за помощью к специалистам. Комаровский о ночном кашле. Врач высшей категории Евгений Комаровский рекомендует придерживаться 3 правил для уменьшения проявлений ночного кашля, вызванного задним ринитом. Приподнять ту сторону матраса, на которой располагается голова спящего ребенка, это значительно уменьшит скорость накапливания в трахее стекающей слизи, значит, малыш прекратит закашливаться во время сна. Следить за состоянием воздуха в помещении, где спит ребенок, он должен быть прогрет не более чем до плюс 20 градусов Цельсия, с влажностью от 55 до 65%. Перед сном промывать нос купленным физиологическим раствором или приготовленной соленой водой. От того, как добросовестно соблюдаются параметры воздуха в помещении, где живет ребенок, зависит количество аллергических реакций, возникающих на фоне несоблюдения условий. Меры профилактики. Для того, чтобы не думать о том, как облегчить ночной кашель у ребенка, лучше позаботиться о профилактике опасных симптомов. Прежде всего, нужно убрать из дома всю агрессивную бытовую химию, особенно ту, которая содержит хлор. Самая распространенная ошибка старшего поколения – это стремление обеззаразить помещение, где живет младенец, влажной уборкой с применением хлора. Этот химический элемент, обладая резким характерным запахом, становится первой причиной, по которой малыш начнет покашливать. Если концентрация хлора в растворе, которым обрабатывали поверхности, была высокой, летучий химический элемент без труда сядет на слизистых оболочках и станет причиной ожогов дыхательных путей. Из детской комнаты лучше убрать все мягкие игрушки и минимизировать количество ковров на стенах и полу, так как эти предметы являются отличными накопителями пыли. Идеальная детская содержит кроватку, пеленальный стол, комод и гладкий моющийся половину. Влажная уборка в детской должна проводиться регулярно, однако не нужно делать это с помощью бытовой химии. Теплой воды и смоченной в ней тряпки будет достаточно. Проветривание помещения перед сном является обязательным условием для полноценного дыхания. Даже если на улице зима и отрицательные температуры, свежий воздух, полный кислорода, смягчает сухой теплый комнатный и может малышу крепко уснуть. Проветривание. Причин возникновения кашля у младенца много, чаще всего малыш элементарно может начать захлебываться молоком. Если ночами появляются подозрительные симптомы, мешающие грудничку спать, лучше посоветоваться с педиатром, хотя бы для того, чтобы снять напряжение, растущее от того, что мама надумывает страшные диагнозы своему ребенку, когда на самом деле виноваты растущие молочные зубы. Видео